Георгий, видео решили снять вам. Смотрите, тут прибрались. Тут вот состояние пола вот такое. Вот, ЦПС мягкая. Ну, то есть ее надо связывать связывать грунтовкой, а лить равнителем, подготавливать под плитку. Коробку мы снимаем. Смотрите, потому что коробка должна, чтобы не было вот этого зазора. Мы сейчас коробку уберем, сделаем равнитель, положим плитку, подгоним сюда ламинат и поставим на нее коробку. То есть коробку с дверью сейчас убираем.